Римлянам, 10 глава. Вы открыли к Римлянам, 10 глава, я буду быстро. 11 и 12 стихи. К Римлянам, 10 глава, 11 и 12 стихи. Здесь Библия говорит. Ибо Писание говорит, всякий, верующий в Него, не постыдится. А всякий, верующий в Него, не постыдится. 12 стих говорит, здесь нет различия между иудеем и еленом, потому что один Господь у всех, богатый для всех, призывающих Его. Я проповедую на сегодня на теме Господь, который богат для всех. Господь богат для всех. Если ты пишешь, напиши эту тему. Господь богат для всех. Слушай, измени свою психологию о Боге. Мы не служим слабого и какого-то немощного Бога. Мы служим сильного Бога. Мы служим Богу, который сотворил вселенную. Мы служим Богу, который владеет всеми. Но мы служим Богу, от которого зависят все страны, которые есть. Какие самые богатые страны в этом мире? Америка, Япония, Европа, неважно, как их называешь, они все зависимы от этого Бога. Бог сотворил все государства, все страны мира и вложил в них богатство. Мы служим большому Богу. Мы не только служим Ему, мы Его дети. Мы от Него. Бог, которому мы служим, Он есть тот Бог, который богат для всех, призывающих Его. Если ты призываешь Бога, не думай, Бог кому-то помогает, может быть, кому-то поможет. Может быть, у кого-то получится, но мне Он не помогает. Мне Он не в состоянии помочь. Что ты думаешь о Боге? Измени свою голову, свой менталитет, свои мысли о Боге. Измени свое представление о Боге. Бог, который богат. Бог не бедный Бог. Бог богатый Бог. У Него много хорошего для всего человечества. У Него много богатства. Не только материальные богатства. У Него много богатства. В духовном плане. Он может взять наркомана и сделать с него человека. Бог, который богатый для всех, может взять людей из психиатрического центра, психиатрической больницы и сделать здравого человека с него, превратить его в ученого, профессора, академика, что угодно. Он Бог, который богат для всех, призывающих его. Бог, который может взять больного человека, срезать без ножей опухоли из них и вырвать рак от человека без ножей в мгновенные секунды. Это Бог, который богат. Он богат милости. Он богат исцелением. Он богат спасением. Он богат освобождением. Он богат избавлением и поддержкой, утешением. Все у него в изобилии. Бог богатый для всех, призывающих его. Аминь. Не ограничивай нашего Бога. Не ограничивай твоего Бога. Он сильный и богат для всех, призывающих Его, для всех, призывающих Его. Твоя ситуация не исключение для Бога. Твои обстоятельства не может быть сложные для Господа. Написано, Он богат для всех, призывающих Его. Елен или иудей, неважно, молодой или старый, женщина или мужчина, бедный или богатый, неважно, африканец или европеец, неважно, где ты живешь, Он Бог, и Он богат для всех, призывающих Его, где бы ты ни жил, где бы ты ни находился, Он богат для тебя, Он может менять твои обстоятельства. Верь Богу, что Он богат для всех, призывающих Его. Верь Богу. Если бы ты пришел ко мне сегодня и сказал бы, пастор, мне нужен самолет. Дай мне самолет. Я бы сказал, меня нет. Если бы ты пришел ко мне сегодня и сказал бы,
Пастор, у меня головные боль. Убери мою головную боль. Я не могу. Если бы пришел ко мне сегодня, о, пастор, мой сын колется. Помоги его освободиться от наркотики. Я не могу. Я ничего не могу. Но я могу тебе указать Богу. Бога, который богат для всех призывающих его. Ты не можешь прийти к Богу, чтобы Он тебе сказал, извини, приходи завтра, у меня дефицит сегодня. Ты не можешь прийти к Богу и говорить, что не, я не ожидал эту просьбу, ну, расплох, не ну, ты поймал меня расплох, давай что-то придумаем. Нет. Бог так не мыслит. Он слишком богат всеми благами. Слушай, тебе повезло, что ты имеешь возможность призывать Господа. Тебе повезло, что у тебя есть возможность взывать к Нему. Вы помните, как мы взывали к Господу, значит, до того, как мы пришли к Нему, когда мы еще были в миру, когда мы думали, уже все, ничего уже не поможет. И мы все равно просто от отчаяния призывали, Господи, помоги. И что-то случилось. У кого это было в жизни? У всех. Даже если ты атеист, и призываешь Господа в день нужды, Он все равно приходит в помощь. Он богат для всех, призывающих Его. Бог не может менять себя. Он не может менять свой принцип. Он такой. Он добрый Бог. Он милосердный Отец. И Он действительно богат для всех призывающих. Когда я только что покаялся, я выбирал, какие молитвы молиться. Я боялся. Как это беспокоит Бога об этой маленькой проблеме. Нет, ему хватает свои проблемы. Или, в принципе, ему хватает проблемы всех людей, которые в церкви. Я прихожу в церковь, я вижу, сколько несчастных людей. Я говорю, Боже мой. Конечно, зачем мне еще и беспокоить Бога с этими мелкими проблемами? Видите, сколько несчастных людей, их проблемы, пускай Он занимается их проблемами. Потому что они достаточно довольны для него. Слушай, то, что ты должен знать, никогда не поставь Бога в рамку. Никогда не ограничивай Бога. Никогда не думай, что Бог то может делать, того не может делать. Бог может все делать. И никогда не думай, это у него больше серьезные проблемы. Пускай Он ему помогает. Он мне не поможет, потому что у меня маленькая проблема. Нет, никогда так не думай. Бог богат ко всем призывающим Его. Разве это не уникально? Разве это не потрясающе? Я вам скажу почему. Потому что Бог видит каждого из нас и смотрит на нас, как будто мы единственные у Него. Вот почему Он богат ко всем призывающим Его. Посмотри на себя. Когда ты приходишь к Богу в молитве, Бог видит тебя, и вообще во всех Его отношениях к тебе, Он относится к тебе таким вниманием, такой почтением, таким уважением, как будто ты единственный такой у Него. Как будто ты единственный у Него. Поэтому ты имеешь все Его внимание, когда ты приходишь к Нему в молитве. Ты имеешь все Его сердце, как только что ты приходишь к Нему. Самое главное, чтобы Он имел все твоего сердца. Это там, где проблема. Чтобы ты всем сердцем действительно открылся Ему. Видите, как мы поклонялись Господу сегодня? Не хотелось прекратиться. Я не хотел прекратиться. О, Боже мой, пускай день длится еще больше. Хочется продолжать поклоняться Господу. Но завтра на ночную продолжим. Но ничего. Надо прекратить, чтобы проповедовать. То есть, если у тебя есть такое открытое сердце, просто приходящий к Богу открытым сердцем, ты имеешь все Его внимание. Он любит тебя, как будто ты единственный ребенок у Него. У кого здесь только один или два ребенка, вы так любите их. Слушай, Бог еще больше внимания, больше любовь испытывает к тебе, чем ты к своему ребенку. Ты есть его ребенок. Ты бы твоего ребенка никогда не выбросил, никогда бы не выстрелил на него, никогда бы его не пренебрегал. Поэтому Бог тебя не пренебрегает. Он богат, чтобы исполнить все твои нужды, чтобы разрешить все твои вопросы, чтобы разрешить все твои обстоятельства. Он Бог. Пойми, у тебя есть кто-то. Ты не одинокий больше. Ты больше не пропадший. Ты больше не есть никто. Кто тебе сказал?
Все это время прошло. То время прошло. Сейчас новое время пришло. Время, когда мы пришли к Отцу. Время, когда мы имеем Отца. Время, когда мы имеем дом теперь. Мы больше не блуждаемся. Мы пришли домой. У нас есть Отец. Обратись больше к Богу. Замешай больше Бога. Ходи с Ним каждый день. Разговаривай с Ним. Общайся с Ним. Он важнее, чем ты думал. Он заботится. Он жаждет встречи и общения с тобой больше, чем ты думал. И ты всегда должен просто за это даже стоит благодарить Его. О, Господь, я благодарю Тебя, что Ты всегда есть в моей жизни. Ты здесь, чтобы разрешить все мои ситуации. Я благодарю Тебя, Господь, что нет для Тебя разницы. Даже то, что Ты здесь, я уже благодарен Тебе. Спасибо Тебе, Господь. У Него ресурсы, все ресурсы, чтобы удовлетворить Тебя. Слушай, нету другого источника удовлетворения, как только примириться с Отцом, Создателем, восстановиться семейные отношения. Слушай, многие богатые люди могут вам сказать, что деньги не есть источником удовлетворения. Деньги не удовлетворяют. Я слышал по BBC Сороса, или как его зовут, который Джона Сороса недавно. Он говорит, я говорю, неплохо. Я говорю, что тебе, что с тобой? Он говорит, что я потерял 20 миллионов или 20, что-то такое, или 200 миллионов из-за кризиса в Москве. Он говорит, что я не знал, куда себя деть. Он несчастный. Он все еще есть очень богатый человек. Но он переживает. Он несчастлив сейчас, ему не до этого сейчас. Но когда ты живешь с Богом, ты можешь иметь богатство. Ты можешь иметь деньги и быть счастливым. Но если ты не имеешь денег, и ты не имеешь Бога, как еще плохо. Двойное плохо. Поэтому, особенно если у тебя денег, надо прибегать к Богу. Но если у тебя деньги также, тебе надо приблизиться к Богу, укрепиться у Него. Без денег, без Бога, это несчастье. Это ерунда. И без денег и без Бога еще двойная ерунда. Поэтому никто не может найти счастье или удовлетворение. Как вы помните, как вы были раньше? Когда вы были в школе, вы думали, я закончу школу, 10 класс, и я буду самым счастливым человеком на свете. Вы закончили 10 класс, где мое счастье, которое я ждал? Что дальше? Уже не знаю, что делать дальше. Хорошо, поступлю в университет. Закончу юридический факультет или факультет менеджмента. И я буду самым счастливым человеком на свете. Проучились 5 лет. Закончили факультет юриста или юридического или журналистики. Закончили. О, Боже мой. Это все? Да. Добрый пожаловал в реальность. Счастье дает. Удовлетворение в жизни дает не то, что ты можешь сам себе иметь. Слушай, удовлетворение это душевное свойство. Это душевное внутреннее свойство. Удовлетворение идет изнутри. Ты слушаешь меня? И удовлетворение из-за того, что это духовное, внутреннее, душевное свойство, не может быть удовлетворение, или как можно сказать, удовлетворение, потому что это духовное и душевное свойство, не может быть насыщение, не может быть удовлетворение физическими вещами, потому что это душевные свойства. Удовлетворение – это духовное понятие, это душевное понятие. Только духовное что-то может удовлетворить, может насыщать это желание. Бог есть дух, и только Бог может насыщать и удовлетворить твои внутренние жажды. Ничего материального, ничего физического не удовлетворит твоей духовной пустоты, твое удовлетворение, жажду удовлетвориться. Это духовное свойство. Это глупо для любого человека пытаться удовлетвориться в жизни, найти счастье или радость без своего Создателя. Это глупо. Ты когда-нибудь слышал, что такое утопия? Утопия – это когда ты стремишься создать что-то, которое не существует, нереальность. Ты умрешь в этой мечте. Ты умрешь в этой иллюзии. Но, братья и сестры, Иисус Христос, Он пришел в мир, чтобы показать нам, что нам не надо больше жить в иллюзии. Иллюзия проходит, реальность приходит. Мы есть духовная личность.
My jest duch. My możemy sobie dzielić z duchom Boga i poluczyć udowletworzenie, nastojaще удовлетворение от Него. Он есть Бог наш. Он создал нас, наш дух от Него. Когда мы находим Его, мы находим покой, мы находим удовлетворение, мы находим счастье. И это не имеет значения. И это не зависит от того, что мы имеем. Или чего мы не имеем. Или чего у нас нет. Самое главное, душевный покой, который идет от Творца, от Отца Света. И когда у тебя это есть, не важно, что у тебя есть. Это всего лишь прибавка. Когда это у тебя есть, не важно, чего у тебя нет. Ты все равно счастлив. Ты все равно радостный. Вот почему мы призываем всех людей прийти к Богу. Вот почему мы тратим все энергии, все силы, чтобы и призываем людям повсюду. Примиритесь с Богом. Примиритесь с Богом. Примиритесь с Богом. Потому что истинная жизнь, истинное удовлетворение идет только от Творца. От Отца Света. Аллилуйя. Now, кто-то думает, нет, ты знаешь, то, что мне нужно что-то другое, только не Бог. Бог мне, мне не до Бога. Слушай, вы слабые, идите к Богу, а мне что-то другое надо. Люди приходят ко мне, пастор Сандей, мы слышим, что вы помогаете многим людям, но помогайте же мне. Какая у тебя проблема? Семейная проблема, семья распадается, делайте что-нибудь. А что вы хотите, чтобы я сделал? Закодировать. Я не умею, к сожалению. Вам нужен Бог, я говорю. Вы должны принять Иисуса в своем сердце. Разбудите его. Не спи в моей проповеди. Да я остановился. Я говорю, Бог, вы нуждаетесь в Боге. Бог нужен вам. А они говорят, зачем мне Бог? Не Бог нужен. Вам надо, чтобы мне помогите мне. Вы помогите мне. Зачем мне Бога? Мне не до Бога. Мне надо чудо. Мне надо решение. Слушай. Не важно, что тебе надо. Не важно, в чем ты нуждаешься. Но Бог богат для всех призывающих Его. Это может быть внутренняя какая-то потребность. Я говорю, да, конечно, Бог может удовлетворить внутреннее. Но это Бог-то не даст хлеба с неба. Бог не даст хлеб. Это ты думаешь так? Не заблуждайся. Бог богат для всех призывающих Его. Бог даст не только хлеба. Он даст булочки, колбаса и всякие необходимости тоже. Аллилуйя. Потому что, да, действительно, есть такие люди, которые говорят, Бог может какие-то духовные нужды восполнить. Но физически, как Он может? Как Он сделает? Он может тебе дать хорошую работу. Может тебе дать возможность зарабатывать. Он может тебе приложить хороший контракт. Он может тебя связать с хорошими, верными клиентами. Он может открыть твои глаза и видеть перспективы там, где другие не видят. Он может дать тебе идеи. Он может, Бог богат для всех призывающих Его. У Него тысячи и сотни тысяч способов, как это делать. Не важно, какая это проблема. Я говорю, я не могу никому сказать. Это такая проблема, даже пастору не смею сказать. Не важно. Но я тот, кто богат для всех призывающих Его. Его зовут Иисус. Его зовут Бог Отец. Его зовут Дух Святой. Какой бы ты ни призвали с них, они суть единые. Помогут тебе. Аллилуйя. Он богат для всех призывающих Его. Вдохнись. О, слава Богу, наконец-то. Пришел туда. Пришел туда. Где меня поймут. Слушай, Бог всегда тебя поймет. Филиппийцам, 4 глава, 19 стих. Филиппийцам, 4 глава, 19 стих. Вы открыли? Бог мой, да восполнит всякую нужду вашу по богатству своему в славе Христом Иисусом. Вы не слышали, нет? Бог мой восполнит. Бог мой. На английском там не написано этого слова «да». Написано просто «Бог мой восполнит всякую нужду вашу по богатству своему в славе». Послушай, почему Бог в силе и способен восполнять все нужды
всех людей. Сколько людей живут на свете? 6 миллиардов. Now, пойми, как это, если все будут призывать Бога одновременно, неужели Бог что-то сделает? В том-то и дело. Поэтому Он и Бог. Слушай сюда, дорогой. Есть разница между Богом и человеком. Первая разница между Богом и человеком. Вы слушаете меня? Это то, что их источники отличаются. Источник их средства отличаются. Допустим, у человека, какой бы он ни был, у него средства и источники ограничены. Limited resources. Источники и средства, исполнение потребностей его ограничены. Если он не ограничен материально, он ограничен духовно. Если он не ограничен, финансово, он ограничен, в чем-то другом. Каждый человек ограничен, какой бы он ни был. Какой-то или иной сфере. Но Бог написано, Бог мой, восполнит всякую нужду вашу. Откуда у него средства, чтобы восполнить все нужды наши? Написано, по богатству своей. По богатству своему во славе. По богатству своему во славе. По его богатству. Слушай, Бог богат. И Он будет восполнять твои нужды. Не по его богатству Нацбанке Украины. Не. Или Нацбанк, Национальном банке, Беларуси или Украины, или, Америки. Не. Потому что там закончится. Сколько бы там не было денег, может закончиться. Есть конец там. Но Он, написано, восполнит всякую нужду вашу по богатству своему во славе. В славе Его не закончивается средства. То есть у Бога есть незаконченные источники, незаконченные ресурсы, незаконченный источник. И если у тебя есть незаконченный источник, это как колодец. Ты черпаешь воду из колодца, ты думаешь, что там не заканчивается. Это как колодец. Бог то же самое. Так что не жалей Бога. Не жалей Бога. Не говори, что не, я не буду Бога беспокоить с этими мелкими проблемами. Не. У него незакончиваемый источник. Неиссякаемый источник. У него все. Это разница между Богом и мною. Я имею много желаний, но если Бог не сделает, я ничего не смогу делать. Я имею многие планы, если Бог не даст силы, если Бог не даст крепость, я ничего не сделаю. Мы ограничены. Мы ограничены пространством. Мы ограничены во времени. Мы ограничены материально. Мы ограничены просто плотью. Но Бог богат ко всем, призывающим Его. Ты можешь молиться здесь. И Бог тут же, сию минуту, пойдет в Австралию и восполнит то, что ты просишь здесь, для твоего родственника в другом конце света. Почему? Потому что его ресурсы Бог не ограничен. Я могу говорить по телефону, я могу взять самолет, но я никак не могу быть здесь и в Австралию одновременно. Невозможно. Но поэтому Бог есть Бог. Его ресурсы неокончиваемые. Если у тебя есть Бога, если ты призываешь Богу, ты должен знать, что у тебя есть. У тебя Бог. Он самый сильный. Он незаконченный источник, незаконченные ресурсы. У тебя Бог. С этим осознанием, с этим убеждением приходи к Нему. Он богат для всех призывающих Его. Дорогой мой, мы будем призывать Бога сегодня. И ты догадываешься, что случится? Он богат для всех призывающих Его. Если ты призовешь Его сегодня, ты пришел в Его богатство. Ты пришел к Его неиссякаемому ресурсу, источнику, богатство Его, незаконченный Его источник. Там все есть. Ты можешь получить твое чудо. Ты сможешь получить твое избавление, твое исцеление, твою помощь, твою работу. Что еще тебе надо? Он верен. Исполни свое слово. Он богат всем призывающим Его. Аминь. О Бог мой, восполни все ваши нужды по богатству Его во Христе Иисусе. 2 Коринфянам, 9 глава, 8 стих. 2 Коринфянам,
9 глава, 8 стих. Скажи твоему соседу, слушай, речь идет о Боге. Речь идет о Боге. Это речь не идет о каком-то человеке. Он Бог. Вы нашли, нет? Ну, давайте откроем. 9 глава, 8 стих. Бог же силен обогатит вас всякою благодатью. Скажи самому себе, Господь, я верю, что ты силен обогатит мне всякою благословением, всякою благодатью. Ты силен решить мои финансовые проблемы. Ты силен обогащать меня мудростью. Ты силен менять мою семью. Ты силен обогащать моего ребенка. Обогащать мою жену. Обогащать моего мужа. Ты силен обогащать мне работой. Посмотрите на эту фразу еще раз и провозглашайте на свою жизнь. То, что ты веришь, Бог может делать для тебя. Бог же силен. Что это, что ты ждешь от Него? Бог, ты силен дать пробуждение в Украине. Бог, ты силен послать реформацию в нашей стране. Бог, ты силен делать взрыв пробуждения в этой церкви. Ты силен обогащать нас своим пробуждением, своей реформацией. Ты силен спасти эту страну. Я верю в Тебя, Господь. Это будет. Мы верим в Тебя и мы получим. Ты проси то, что ты хочешь. Это моя первая нужда сейчас на сегодняшний день. Ты проси твою первую нужду на сегодняшний день. Бог же силен. Бог же силен. Обогатит нас. Бог силен дать тебе мужа, обеспечить тебе мужа. Бог силен обеспечить тебя женой. Бог силен делать все, что ты дать тебе ребенка. Бог же силен обогащать нас. Всякой благодатью. Всякой, любой, возьми какой. Если это не против его воли, если это не против воли Божьей, это благодать, это благословение. Бог, конечно, не даст тебе пистолет, чтобы кого-то расстрелять. Он делает что-то, которое в его воле. Аминь. Бог же силен обогатит вас всякой благодатью, чтобы вы, Бог имеет тебя в виду, чтобы ты, чтобы я, чтобы вы. Речь идет о тебе. Он силен обогатит нас всякой благодатью, чтобы мы всегда и во всем, имея всякое довольство. Подчеркни это слово довольство. Довольство. Всякое довольство во всем. Бог хочет, чтобы ты имел всякое довольство во всем. И во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело. Если у меня есть здоровье, я могу кому-то подарить здоровье. Если у меня есть деньги, если я богат финансово, я могу кому-то подарить деньги. Если у меня есть доброта или любовь, я могу кому-то подарить любовь. Поэтому Бог хочет тебя обогащать. Не только ради тебя. Это чтобы ты мог кому-то обогащать тем, что Бог тебя обогащает. Аминь. Бог же силен. Бог же силен. Обогатит нас всякой благодати. Слушайте. Что вы думаете, написал это слово? То Бог написал. Как вы думаете, это правда? Теперь другой вопрос. Кому вы думаете, это относится? Теперь, если это к тебе, давай прочтем еще раз. Сам считай для себя. Поставь себе там. Бог же силен обогатит меня. Слушай. Всякое. Ты веришь в этом, то, что ты считаешь? Кто бы ты не был, Бог силен обогатит тебя всякой благодатью. Нету разница. Твоя ситуация не может быть исключением. Кто-то скажет, но сколько я уже молюсь, пришел в церковь. Hello.
Бог буде тебе проводить через тренировки. Бог тебя будет проводить через изменения в жизни. Бог тебя будет приводить через младенчество, в трезвость, в зрелость. Поэтому Бог не будет тебя бросать каждый раз, когда ты просишь. Именно тогда, когда ты просишь. Он тебя даст свое временно. Аминь. Почему? Потому что если он тебя просто даст, как только что ты придешь, ты получишь у него и убежишь во двор гулять с другими там, откуда ты вышел. Бог умнее тебя. И меня тоже. Но это не меняет факт, что он богат для всех, призывающих его. Аминь. Откройте последнее место к Римлянам. 3 глава. Вам надо иметь терпение. Просто доверься Господу. Жди Бога. Просто доверься Ему. 3 глава, 21-22 стихи. 21-22 стихи. Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божья, о которой свидетельствуют закон и пророки. Братья и сестры, Библия – это правда Божья. То, что мы читали сегодня, это правда Божья. На какую правду Божью мы открыли себя сегодня? Скажите все хором, какую правду Божью? Бог богат для всех, призывающих Его. Бог богат всех, призывающих Его. Это Божья правда. Это правда для твоей жизни. Это правда, чтобы менять твою ситуацию. Это правда, чтобы дать тебе перспектив в жизни. Это правда, чтобы менять твои представления о жизни, о Боге. Это правда для тебя, чтобы ты никогда не думал совершить самоубийство. Это правда для тебя, чтобы ты никогда не сдавался. Это правда для тебя, чтобы ты никогда не думал, у меня ничего не выходит и не выйдет. Слушай, он богат для всех, призывающих его. Никогда не попадай в это заблуждение. Думать, что у тебя, все, я сдаюсь, все, уже ничего не получилось, никогда, наверное, О, речь идет о Боге. Речь идет о Боге. Это Бог. У него незакончиваемые ресурсы. Он богат для всех, призывающих его. Но ныне, сейчас, сегодня, ныне, явилась независимо от закона. Независимо от закона. Независимость от закона. Может быть, ты нарушил закон. Успокойся. Правда Божья тебя может вывести. Независимо от закона, что ты неправильно делал когда-то, неважно, правда Божья тебя освободит. Явилась правда Божья, о которой свидетельствует закон и пророки. Правда Божья через веру. Опять-таки через веру. Верь Богу, что Он богат для всех, призывающих Его, и ты получишь помощь. Верь Богу, что Он тебе поможет, что Он тебя избавит, что Он явит это чудо, о котором ты ждешь или ты ждал. Это будет так, через веру в Иисуса Христа. Во всех и на всех верующих. Во всех и на всех верующих. Ибо нет различия. Слушай, вот почему мы все сидим в одном скамейке здесь. Вот почему мы все находимся в одном помещении холодном здесь. Пока Бог нам не даст лучше, мы все равны. Без различия. Аминь. Особенно перед Богом. То, что Он сделает для тебя, Он сделает для другого. То, что Он даст кому-то, Он даст тебе, если ты хочешь. Написано, через веру, правда Божья открылась. Правда Божья открывается на этом месте. Украина, правда Божья открылась. Правда Божья открывается. Кто поверит в это? Через веру эта правда может стать твоей. Что Бог, Он не бедный. Что Бог не ограничен. Что нет ничего невозможно для Него. Что Бог может делать все. Что Бог богат для всех призывающих Его. Правда Божья открылась. Ты можешь прийти и черпать эту правду. Написано всякий. 10 стих. Римлянам, 10 глава, 11 стих, который мы читали. Всякий, кто призовет Его, не постыдится. Не важно, какая у тебя проблема. Не важно, сколько долго эта проблема. Если ты будешь знать, что Бог богат
Dla все призывающие его, ты не постыдишься. Это 2 стиха я считал. Это 1 стих, 11 стих, а потом 12 я считал. Он богат для всех. Вот почему мы не постыдимся. Потому что он не подведет нас. Ты скажешь, как это не подведет? Моя свекровь заболела, и она умерла. Церковь молила. И в свете еще молился, дорогой пастор, а потом тут превращаешься, или как притворяешься, что Бог все может. Кто тебе сказал, что это трагедия? То, что твоя свекровь умерла, откуда ты знаешь, что это трагедия? Может быть, это Бог таким образом ее душу спас. Поэтому какое право, с какой стати ты говоришь, что это трагедия? Бог спас всю душу человеку, и ты жалуешься, что он его спас. Поэтому это не трагедия. Вы поняли меня сейчас, мою логику? Очень многие вещи происходят не так, как мы думаем, и мы думаем, что Бог подвел нас. Может быть, он сделал тебе пользу. Кто-то сказал, я опоздал на самолет в Москву. Как это Бог? Я так молился, все так молились. А Бог взял, опоздал. Не услышал на мою молитву. А потом через сутки ты услышишь, что этот самолет разбился в воздухе. Зачем ты спешил бросать грязь на Бога? Что он не слышит. Кто тебе сказал, что это трагедия, что ты опоздал на самолет? Кто-нибудь поймет мою логику? То есть, если ты даже молишься и просишь чего-то, и у тебя такое мнение, что ты не получил, не расстраивайся. Разница заключается в том, вы слушаете сюда? Разница заключается в том, что есть разница между твоим представлением об ответе на молитву и Божьим представлением об этом. Ты можешь говорить, я просил, чтобы Бог меня исцелил, а Он меня не исцелил. Теперь мне пришлось сделать операцию. Ты же Бог. Слушай, другие тоже легли на операцию и не выжили. Но ты выжил, ты здоров после операции. С какой стати ты еще и на Бога жалуешься? Если Он не позволит операцию быть успешной, никакая операция не может быть успешной. Кто-то мне сказал, мы молимся, а визе пастора, почему Бог не отвечает? Кто тебе сказал? Если бы он не ответил, я бы не был здесь. Хотя у меня еще нету визы. Но он отвечает. Так что, когда мы не понимаем Бога, когда мы чего-то не получаем так, как мы просили, никогда не заблуждайся и думай, что Бог что-то не сделал. Бог не остается в долгу ни у кого. Ты говоришь, что, но мы же все так, но теперь что же делать теперь? Я тебе скажу пример. Моисей родился, и до его рождения ждал его меч. Потому что уж только что постановили закон, что убивать всех младенцев мужского рода, которые родятся с этого момента, и взялся, родился мальчиком. Почему не до закона, до постановления родился? Мама плакала, папа рыдал. Что, Боже мой, какой несчастный, какой ребенок невезущий ребенок. Взялся, родился в такое время, когда его же сразу убьют. Но они вовсе не знали, что Бог его послал специально в такое время, чтобы явить свое чудо. Потому что этот человек, он не является невезущим, а он является избавителем, через который избавление придет всему народу. Мама плакала, что зачем они молились, чтобы у них была дочка, потому что только дочки выживали. Но он родился мальчиком, они думали трагедии. Решили его выбросить на море, но Бог его спас, и он стал освободителем. Никогда не спеши думать, что Бог не таков, какой он должен быть. Он знает больше тебя. Он лучше тебя разбирается. Даже если ты не понимаешь, почему чего-то происходит,
Скажи ему, Господь, ты богат. Для всех призывающих тебе. Если даже не вышло для меня так, выйдет по-другому. Даже если не получилось так, как я думал, получилось как так ты думаешь. А я вам скажу, конце концов, ты поблагодаришь Господа, что получилось так, как Он хочет, не так, как ты хотел. А? Кто-нибудь здесь? Я помню, одна мама пришла ко мне. Я 4 года молюсь за своего сына наркомана. Он говорит, что почему Бог не отвечает. Я уже хожу в вашу церковь 2 года. Теперь я уже не знаю, что делать. Он не только теперь наркоман, он стал и инфицированным СПИДом. Почему Бог его не спас раньше, когда он только кололся? Теперь вообще он уже окончательно уже умрет, 100%. Я же молился, если бы я был неверующим, ну ладно. Но я же пришел Богу 4 года уже. Молился за него. Бог ничего не делал специально, Бог ждал, чтобы он стал инфицированным СПИДом. Теперь Бог, какой теперь Бог? Мой муж теперь скажет, какой Бог? Вот да твой Бог. А я скажу, Бог посрамлен не бывает. Поругаем Бог не бывает. Я говорю, что я стою на этом месте, чтобы представить Бога живого. Он не мертвый Бог. Если вы молились 4 года, махала мокосия. Пока он еще жив, есть надежда. Я говорю, подойдите сюда. Не ищите его, оставьте его. Я буду теперь молиться за вас. Бог его привел. Он не только от наркомании его очистил, но от СПИДа. Есть Бог на небе. Но слушай, ты скажешь, почему тогда Бог ждал, чтобы у него был СПИД? Потому что он бы никогда не пришел. Бог богат ко всем призывающим его. Скажи, Господь, я знаю, что ты богат, сделай все, что я прошу в тебе. Ты богат ко мне во всем плане, во всем плане, во всех планах. Ты богат, призывающим тебе. Теперь призовите к нему, пожалуйста, братья и сестры, поговорите с ним. Призовите к нему. У него незакончимый источник. Неиссякаемые ресурсы. Скажи ему, Господи, я благодарю тебя, что ты у меня есть такой. Богатый ко всем призывающим тебе. Я знаю, что нет ничего невозможного для тебя. Ты все можешь. Даже если это происходит не так, как я думал. Даже если это происходит не так, как я ожидал. Я все хочу верить, еще верю в тебе. Я все буду надеяться и буду верить. Ибо ты Бог, богат ко всем призывающим. Призовите к нему сегодня. Скажи ему, о чем ты беспокоишься. Скажи ему, что ты хочешь, чтобы он делал. Оставь у его ног. Оставь эту просьбу у его ног. Он что-нибудь сделает. Написано, всякий призовающий его не постыдится. Если ты призовешь его имя, он позаботится об этом, чтобы ты не постыдился. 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 Он явит свое чудо. Он явит свое знамение. Он скажет свое слово. Он покажет свою славу. Bahia, Aboho Bakira, Aliketendo Mahaya Mukobo, Kereki Takabiri, Akuba Balokoto, Hakateye Keria, Amahuru Mokoba Ligeteya, Biria, Bokoba Babalike Tando Merinde, Ishalahako Sikiri Abotea, Mindindi Katamika Bobo Kaburukoto, Shaki Teke, Mababa Hubo Horita Kara. Preservivo, preservivo. Призови Он богат ко всем призывающим его. Он богат ко всем призывающим. Ты не будешь исключением для Бога. Ты у него не исключение. Нет, он богат для всех призывающих его. Для всех призывающих его.
для всех призывающих. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Дайте славу Богу.